Приветствую вас на канале Раисы Горяченко. Дача, сад, огород, цветы. Начинаем агрогороскопы на июль 2021 года. И первый такой агрогороскоп будет с 1 по 3 июля, когда убывающая луна будет в знаке Овен. Время московское. Начинается вот этот период убывающей луны в знаке Овен 1 июля с 4 часов утра 22 минут и до конца суток здесь будет. 2 июля все 24 часа, а вот 3 июля только до 15 часов 28 минут. Но здесь нас ожидает такой подвох для посевов. Луна без курса, которая начнется с 7 часов 17 минут до 15 часов 28 минут. Поэтому здесь прочерк в посевах. Но давайте рассмотрим по дням, потому что есть работы, которые нужно и можно сделать в определенный день, а есть работы, которые нам не подходят. Рассмотрим 1 июля. Итак, с утра и до конца суток можно сеять. Зерновые сидираты в летний период, они получаются хорошо. А также по многочисленным просьбам, особенно в соцсетях, меня спрашивают, можно ли посадить лук на зелень и на репку. Да, это убывающая луна, да, это Овен, а Овен покровительствует луку. Так что, если у вас затопило что-то в огороде, можно посадить еще лук на зелень. И если повезет, то можно еще и репочку получить. Так что используйте этот день для этих важных дел. Еще один важный такой момент, именно 1 июля, что мы можем делать. Обращаю внимание, садовые работы. То, что мы говорили перед полнолунием, после полнолуния нельзя было прищипку делать, обрезать садовые растения, санитарную обрезку. Сейчас эти работы уже убывающая луна у нас. 3-я, 4-я фазы – замечательное время для того, чтобы проводить различные обрезки садовых растений. А также очень хорошо зеленые операции на овощных и на цветочных растениях. Используйте это золотое время для этих формировочных дел на растениях. Очень важный момент сбора урожая. Уже созревает озимый лук, озимый чеснок, семенной чесночок уже созревает. Так что можно собирать урожай. Это знак огня, это хорошее время для сбора на хранение, а также потом для посева. Можно вот, допустим, семенной чеснок собирать в это время. Если созрело что-то, то, естественно, очень хорошо будет храниться. Актуально сегодня заготовки на зиму. Любые заготовки – это и консервация, и сушка, и заморозка, и заготовка лекарственных трав, так как это убывающая, глубокая уже почти убывающая луна, то, конечно же, корни. Очень хорошо корневую часть заготавливать лекарственных растений. Обращаю внимание, что это знак стихии огня. Растения заняты цветами и, вернее, формированием плодов. Вот это их главная задача. И в это время растения просто не потребляют воду. Ну, вот так вот сложилась ситуация, тем более убывающая луна, поэтому поливы бесполезны. Но если вам надо, у вас жарко, поливайте. Ну и как в дни стихии огня, не заливайте, чтобы вода стояла. Дайте возможность между рядами, где-то подальше от растений, эти поливы делайте. А так вот, пожалуйста, под само растение не делайте. Но в связи с этим у нас всегда поливы связаны с подкормками. Поэтому подкормки опасны в это время. Если поливы бесполезны, растение не может тогда в это время использовать удобрения. Особенно опасны минеральные удобрения под корень. Ну и если это хелатные удобрения, по листу, внекорневые подкормки. Будьте внимательны, лучше перенесите это буквально через день, уже в знаке Козерог. Можно будет, прошу прощения, в знаке Телец, знак стихии Земли, после Овна идет Телец. Вот там можно уже будет обработать, подкормить, вернее, внекорневая или под корень. И будет очень хороший эффект. Далее очень актуальный вопрос опрыскивания растений.
Сад и огород опрыскиваем биопрепаратами. Это сейчас наиболее эффективно. А также копаем, если созрели, луковицы весенних цветов. Это у нас все, что касается зеленых. Видите, зеленой пастой, зеленым фломастером пишу. Это все работы очень хорошо приветствуются. Я сейчас назову эти же виды работ, но уже 2 июля здесь будет сокращенное время. Очень хочу обратить внимание ваше на то, что это день перехода Луны из 3 в 4 фазы. Это маленькое такое небольшое стрессовое время, типа новолуния, полнолуния для растений. Поэтому это будет у нас длиться до 12 часов дня, 2 июля. После 12 часов дня, пожалуйста, можно сеять сидираты, высаживать лук на репку и на зелень, обрезать уже садовые растения, проводить зеленые операции, собирать урожай. В принципе, собирать урожай можно в любое время. Ну а по поводу полива подкормок я только что с вами все это обсудила, объяснила. Ну и остальные виды работ, это тоже можно в течение 2 июля все делать. А теперь сразу же рассмотрим у нас плюсовые такие важные зеленые дела 3 июля. Так как Луна без курса 7 часов 17 минут, и будет она длиться до момента перехода Луны в знак Телец, то до 15 часов, смотрите, 28 минут. То, естественно, посевы здесь не проводим, делаю акцент. Не сеем, не высаживаем. Ну, если хотите, до 7 часов утра, если у вас светло в это время и хотите вот эти посевы или посадки, делайте это до 7 часов утра. Затем время не очень благоприятное, это мягко выражаюсь, для того, чтобы сеять или высаживать. Но в это время можно далее обрезать садовые растения, делать зеленые операции. На эти работы не влияет Луна без курса. Можно собирать урожай, озимый лук, озимый чеснок на хранение. Можно замораживать, также сушить, консервировать то, что вы соберете, собирать лекарственные травы, а именно корни эффективны в это время. Ну вот, что касается поливов и подкормок, здесь у нас другая ситуация и очень даже хорошая. К вечеру, видите, с 15 часов начинается хорошее время для поливов. Я вам говорила первого, подождите. Здесь уже переход в знак стихии Земли, здесь поливы приветствуются. К вечеру поливаете все и, естественно, можно проводить подкормочки любые по листу, а также под корень. Кстати, даже минеральные удобрения. Но момент очень важный. Если у вас очень жарко, будьте внимательны. Не увлекайтесь большим количеством удобрений. Не думайте, что вы развели больше удобрений или для внекорневой, или под корень, и будет наилучший эффект. В жаркое время растения только думают о том, как, чтобы им выжить, как пройти вот эту стрессовую ситуацию. Поэтому лучше меньше в это время, и качественнее будет результат. Это мы обсудили вопросы, которые касаются вот этих позитивных моментов. Видите, у нас 1-2 нету полива подкормок, зато мы можем это сделать 3. Ну а 1-2 можем посеять, что-то посадить и провести целый ряд хороших дел, которые можно и сделать закладку, фундамент на зиму, и, естественно, сделать хорошее дело для того, чтобы в сад и огород привести в порядок и обработать биопрепаратами. Кстати, вот снова же 3 июля уже можно будет любыми препаратами работать с вредителями и болезнями после 15 часов. Но это не делаем после 15, а делаем чем позже вечером, тем лучше. Но вот еще хочу сделать акцент. Я всегда говорю, что нельзя в это время делать. Будьте внимательны, еще раз, химические фунгициды. И так жарко, и так тяжело растениям, тем более Овен – это огненный знак, стихия огня, поэтому не используйте в это время химические фунгициды. Не используйте, еще раз напоминаю, делаю акцент, минеральные удобрения. Очень обжигают корни эти удобрения наших растений. Но, естественно, Овен не подходит при убывающей луне для посевов и посадок рассады и растений.
Также не используйте в это время растворы соды и древесной золы. Они воздействуют угнетающе на наши растения, которые так сложно в этом году проходят различные испытания сначала холодом, а сейчас жарой. Раиса Горяченко и Александр Волик подготовили этот агрогороскоп для себя, ну и делимся со зрителями, читателями наших соцсетей. И этот агрогороскоп посвящен работам с 1 по 3 июля 2021 года, когда Луна будет находиться в знаке Овен, убывающая Луна. Всем крепкого здоровья, удачи и хорошей погоды. Пусть у вас все будет хорошо и хорошего урожая. До новых встреч на нашем канале.